Здравствуйте. Здравствуйте. Я из как Киева, вы? Украина. Ну, плохо воюем с Россией. Ну, тоже понимаю, ваше горе, так сказать. А мы в России живем. Как к войне относитесь? Ну, лично я нейтрально, так сказать, и. Как Просто... к преступлению можно нейтрально относиться? К преступлению в плане объявления войны вы имеете в виду. Нет, просто развязывание войны. Не обязательно ее объявлять, чтобы она считалась войной. Если вы перед тем, как кого-то ударить ножом, не предупредите его, что это убийство, это не, не, не все равно будет считаться убийством. Правильно, же? Ну, это уже давно зачислено, почти можно уже читать. Ну как, это уже есть полномасштабная война. И так она с 2014 -го года. Вторжение на, на территорию чужого государства суверенного, это есть война. Ну, это называется агрессия в международном праве. Но мы просто это вот так и вы, и я в обиходе называем это войной. Поэтому Такое можно это, называть это, как это, угодно. В так как я? Я, я вот э, у россиян как раз э, про, про это интересуюсь. То есть всего существует два варианта. То есть да, у нас полиция ехала на вызов 50 минут. Четыре человека на одной и той же машине приехали под Крокус, успели там убить 150 человек, подпалить... А, а, все это повзрывать и на той же машине уехать, и их словили за 230 километров. Про что это говорит нам? Или в России так работает полиция и спецслужбы, а я еще напомню, что публично американцы и британцы заявляли, что в этот период времени будет теракт, и Россия могла же еще объявить какое-то чрезвычайное положение, ну сказать, что в эти, на, этом, на этой неделе в магазины, в аптеки ходите, а вот там от концертов воздержитесь, от каких-то крупных э, э, скоплений людей воздержитесь. Россия не приняла меры, и полиция ехала 50 минут. Э, для меня, как для россиянина, это был бы вопрос. Или меня так защищает полиция, и все очень плохо. Или Путин снова делает рязанский сахар. Там, где сам Путин делает те акты принося в жертву своих людей, чтобы их сподвигнуть на какие-то дальнейшие действия. Например, объявить полномасштабную мобилизацию. Нет. То есть, в первом случае, вас не охраняет полиция, во втором случае вас вообще к вам относятся как к скоту. И то, и то плохо. Ну вы получается за конспирологию в плане того, что это все построено. Нет, я же говорю: я, я не знаю, а когда я не знаю, я не могу утверждать. Ну вот лично в такой ситуации большая часть населения не знает, что именно произошло. Да, почему полиция ехала 50 минут? Вот это ж факт. Это ж факт есть. Почему ну, так? Почему полиция вроде. С первых минут вой... Ой, с первых, с первых минут, получается, приехала, но именно вот спецслужба Росгвардия, она подъехала чуть позже. Так а чего она подъехала чуть позже? Так там ну, 4 человека было. Да, не с оружием, так а полиция, она как, как, как бы. Ну, полиция же в России больше, чем э, гражданских. Ну, я утрирую, но я имею в виду, что ну, полицейское государство, пол, по, на каждого гражданина по три полицейских на всех этих мероприятиях. С чего это вы Как минимум, а смотри, если предупреждали, что будет теракт, плотность полиции еще была должна быть выше. Чтобы, опять же, где-то в поле полицейского ставить не нужно, но возле концерт холла где собирается огромное количество людей? Должны были быть усилены какие-то, э, как это, ну введены какие-то меры усиления безопасности. Ну вообще достаточно, да, но тоже странно достаточно заявление того, что спустя там близкое время начнется теракт. Во-первых, откуда это узнали? Во-вторых. Хорошо спецслужбы работают. Ты же понимаешь, что в любой условно там т -т Талибане, Аль-Каиде, Хизбуле есть везде какие-то кроты, есть информаторы. Ну вот так работает ЦРУ. Что-то где-то будет, они уже знают. Так бы и ФСБ работать. Ну, начать бы хотя бы для... с того, что начать хотя бы своих граждан в своей стране защищать. То есть есть факт абсолютно ужасный реакции государства на эту ситуацию. То, то есть снова, могли же ошибиться, но так сейчас должны все эти сидеть, значит, генералы и полковники, и публично должны выйти, извиниться, сказать, извините, что вот вы платите конские налоги, а мы вас защитить не можем. А беспилотник, который залетел на тысячу километров в Татарстан, а вылазки в Белгород, Россия не может себя защитить. Для России начинаются очень большие проблемы. Так уже было в 1989 году был вывод советских войск из Афганистана. Спустя еще немножко Советский Союз развалился. Точно Но, так же и русская, российская а, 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 империя развалилась. В, в, в больших факторов, вот как раз таки, если мы зашли про теорию уже, ну даже про историю, это да, соглашусь, то что самое вот как раз таки <кх> одна из больших причин это вывод российских, ну, уже тогда советских войск из Афганистана. Но, естественно, продолжать эту почти бессмысленную войну с, с людьми, которые готовы просто защищать свое государство, и в плане того, что там действовали уже не огромная регулярная армия, а все-таки маленькие такие группировки, которых очень сложно поймать, и это большие потери, это большие, естественно, ну, так экстраполирую это на украинскую ситуацию. Вы сейчас боретесь и по полгода берете какие-то уже небольшие населенные пункты. А представь, что такое брать Харьков? Это годами, это десятилетиями будут брать. Так там афганцы... Афганцы, ну у них плюс единственное, что они партизаны, они по, по своим вот этим как бы пещерам, пустыням. А Украину поддерживает весь цивилизованный мир деньгами и высокоточным оружием. тоже поддерживала блок НАТО и поставляла им стингеры. Ну это подковерно было. Это так же как Китай сейчас вам помогает. А нам официально сейчас поддерживает, то есть весь мир вышел и говорит, это ужасно, мы помогаем Украине. Ну, под коверну, ну, если мы затронули даже ситуацию Афганистана, под коверну они поставляли стингеры, поставляли оружие. То же самое один стингер, почти, ну, американский стингер, вот это огромное их вооружение в плане. Один выстрел, они бросили его, и минус одна, ну, советская вертушка. Так и сейчас так делается. Один танк, один, один живелин. Живелин же один выстрел стоит порядка 200 тысяч долларов. Вроде казалось бы, ты выстрелил 200 тысяч долларов одну пятую миллиона. Но когда ты стреляешь в танк, который стоит 7 миллионов, получается очень выгодно. Я имею в виду, что то же самое в Украине, только еще с большими масштабами и еще с большими потерями для России. Только тогда афганцы не делали вылазки в Белгород и не стреляли на тысячу километров вглубь России. У России все идет очень плохо. Здравствуйте. Здравствуйте интересный такой фон. С одной стороны, как бы за Украину, да, а с другой не пойму. А с другой просто лампа и пальма. Просто? Да. А почему вы за Украину? Э -э даже не буду говорить, потому что я украинец, потому что любой э здравомыслящий, порядочный, честный человек, он за Украину, кем бы он ни был, американцем, индусом, коренным американцам, неважно вообще, австралийцам. Есть преступление, есть преступник, есть жертва. Правильно трактовать ситуацию и иметь свою оценку и позицию относительно преступления должен каждый, опять же, здравомыслящий человек. А преступники, по вашему мнению, кто такие преступники? Те, кто совершают преступления. В данном случае ну, Россия. Момент, ну, Россия, те, кто вторглась. Та, кто нарушила суверенные границы независимого Что государства. Я не знаю, ну, я услышал вас. Слушайте, а например, а вот эти земли Донбасс, Луганск, это ваши земли же, правильно? Вам принадлежат. Украинские земли, все правильно. А, С которыми согласилась Россия. Вы по ним постоянно били, убивали, я вас не перебивал. Получается, вы наши. По факту вы. Вот как вы говорите сейчас про Россию. Сейчас вы говорите про Россию. По факту вы такие, вы же там убили. По Какому факту? По Люди. какому факту? Если, добавлять к, факту? Бреднем, если до, до, факту? добавлять к своим бредням. Если добавлять к своим бредням слово по факту, они не становятся фактом. Первый лайфхак вам сегодня. Вот уже вы записываете где-то, это очень полезная для вас информация. Называть просто фактом, факт от этого не становится. Вот. Бомбили сегодня прочитал классный комментарий под одним из видео относительно Бомбили Донбасс. А когда Советский Союз освобождал свои оккупированные территории, он граждан Советского Союза бомбил? Правда хорошая аналогия? Вот. Можно ближе аналогию? Когда Россия бомбила Грозный, она мирных жителей Грозного бомбила? О, вижу. Я даже вас не слышу, но по вашей реакции вижу, что вам моя аналогия нравится. Нет, нет, не нравится. Не нравится, не нравится. Я вам задаю вопрос. Вот. А третье, самое смешное, про фашизм и нацизм, то, что вы говорите. Россияне считают, что фашизм это все то, на что наносится статика. То есть, когда э, с улыбкой на лице и с цветочками в руках россияне будут кого-то пить в печах, но если у них нету на форме э, э, каких-то, э, я не знаю, ну опять же, пусть хай будет какой-то свадьбы, то это не фашисты, это не нацисты. Привет. Я из Киева, Украина. Я из России. Какие вопросы к украинцам? Украинцам? Ну да, ты сейчас связался с украинцем, или специально связался, или просто не стал переключаться? Нет, Значит, нет, хочешь что-то спросить или сказать? Нет, у меня да, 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 да просто у меня как украинец. Так как нет украинца, или да, да, да? Украинец, украинец, украинцу вопрос, например, какой может быть? А, ты украинец? А где ты сейчас находишься? В России. Так а какой же ты тогда украинец? А, может, что? Тихо-тихо, ну, тихо, давай тихонечко. Ты диверсии совершаешь? Потому что я... Ты потому диверсии что совершаешь? Я рожден... Потому что я рожден в СССР. РС... Да. СССР распался. Нету СССР. А понимаешь, в Но... чем прикол? Ну, Но... Но... а прикол в том, что... А потому что у меня прадед и прапрадед, они а с рога. Реально. И что? Ну, Потому а ты что предал я... память своих дедов. Поздравляю. И шок, и шок. Поздравляю. А я могу так же самое, самое интересное, смотри, самое интересное. Советский Союз. Как тебе слово Союз? Союз со Союз Советских Республик. То есть это как бы со Союз Республик был. У уже как бы тут что это как бы не страна, а определенный Союз. И были республики. А даже если он и был, то он распался. И теперь существуют другие государства. Ну давай, давай, давай серьезно. Давай. Ну серьезно, давай. Давай, давай. Давай серьезно, серьезно. Давай, давай. Так, давай. Так, так я же с тобой серьезно. Ну я тебе говорю, ты бы был бы там правнук, внук. С так я и правнук и внук. В любом случае я правнук и внук. Почему Каждый ты... человек чей-то правнук и внук. Но почему ты вперед? Ну, паровоза всегда. Да я, я не вперед. В... У меня и... просто никак у тебя третий пентиум, который прогружает э, три -то... минуты, и ты не можешь собраться и говоришь такую смешную чушь. А я должен сидеть и ждать. Внук, правнук. Тишешь, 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 тишешь. Ну. Но... Я понимаю, Я пропускная иду, способность твоего кабеля не позволяет это все воспринимать. Я понимаю. А Я т... вижу, что у тебя горят, горят конденсаторы. А с чего ты взял? Например, ты как вот вот. А ты как проверил, например? Давай. Что как проверил? Ты? Ну кабель моего там не. Ну просто давай, давай. Блин, вот просто вот просто сейчас вот интересно просто, но. Ну... Что а интересно, что что интересно? А как ты проверил? Про кабель, ну нет у тебя кабеля, это это шутка про то, что ты туп, тупишь безбожно просто. Видно, что ты в целом тупой и сейчас очень сильно тупишь. Чтобы не говорить, что ты тупой и пробитый тупишь, я тебе говорю, кабель у тебя пропускная что способность взял? кабеля да, слабая. Поделитесь. Чего ты взял? Чего? Потому что ты тупишь, ты херню говоришь. То что, вот понимаешь, в чем прикол? Те, кто поддерживают Россию, они все, каждый от, от первого до последнего, пробитые идиоты. Понимаешь, в чем суть? Потому что эту э, позицию невозможно аргументированно как-то обосновать. Вот в чем суть. И нужно быть просто оторванным идиотом, чтобы это верить. И когда ты мне говоришь, я в украинец, но я в России, когда Россия обстреливает твою родину, если она, конечно, твоя родина, в чем я сомневаюсь, уже вопрос, ну какой ты украинец и какой у тебя может быть вопрос украинца к украинцу? Уже понятно, что ты тупич. Тупич, вот, давай вот так тебя ласково, нежно на называть, чтобы ты не, не, пла не, плачь только, не расстраивайся. Тупич, я тебя тупич буду называть, чтобы ты не обижался. Вот, я понял, там, да, не, не сильно информативно. Вот, а потом ты мне говоришь, у меня туда, у ты, ты, может, правнук, может, внук, ты нормальное предложение не можешь формировать и э, ф -ф формулировать. Ну вот я тебе и говорю, что ты тупич. Что шо, ты? Шо, шо еще сказать? Хорошо. На вашей мове, блядь? А, на нашей. Так ты ж украинец. Ты ж украинец. На нашей. А чего ты взял, что я тупой, блядь? Ну, давай. Давай, с чего? Я тебе только что рассказывал. Я тебе только что рассказывал. Что мне там? Ну кабель какой-то. Мне жалко всегда таких, как ты, переключать, потому что ты гори горишь, это очень прикольно. Это очень прикольно, это очень приятно. Поэтому я вот и смотрю на тебя. Блять, реально, кто его смотрит, блять, блять, вы, сука, оленя. Потому что ты хуй несешь. Реально хуй несешь. Реально. Ты, блядь, не смог не доказать вообще никак. Ничего, блядь, абсолютно. Вот ты только что а столько всего доказал. Блять, блять, олени, блять, блять, олени, олени, блять. Доказал. Теорема доказана. Извиняюсь за мат. Ну а ты просто тупорылый. Ты не, не смог не, не доказать вообще ничего. Ты просто давай там что-то там нести, какую-то блять, Реально. Когда День России? Давай смейся. Когда День давай, России? давай. Знаешь, когда День России? Нет, не знаю. Вот ты правильный русский. Все. Потому что если бы действительно Я у был. тебя были корни, корни в кривом роге, как ты говоришь, действительно какие-то корни, чуть-чуть бы какие-то украинские извилины у тебя были бы. И ты бы, даже будучи предателем и коллаборантом, живя в России, ты бы знал бы, когда День России. Потому что вот это там один какой-то гент немножко бы играл роль. А вот видно, что ты настоящий русский. Ты даже не знаешь, когда День России. Ты настоящий русский. Ты подтвердил, что ты не украинец. Потому что я реально. Я русский. А День России 12 июня. Красава, красава. Тут ты не русский действительно. Я Значит, знаю. у тебя действительно есть корни в кривом роге. Да. Да. А что ты не так ну, расстроился? Не, не плачь под... только. Да потому что ты дебил. Реально. Вот я тебя реально так тебя расстроил. Мне аж, аж стало совестно, что я тебя до слез довел. Совестно, совестно. Да, Это что я не тебя не до не слез реально? довел. Я хотел, конечно, над тобой поиграться, но, но не думать, думать, я не думал, что, что ты плакать ты начнешь. Ты, да ты дебил, потому что реально. Давай Давай я тебе дам время, ты проплачешься и мы продолжим разговор. С дебилом? С дебилом больше не хочу, серьезно. Все. Все. Желаю ну, тебе давай. встретить нормального человека. Все, не Бул, давай, не, расстра... не расстраивайся. Не... Только... О, все, ты... Ну, все, как ребеночек, поплакал, развеселился. Ну, это и хорошо. Все, ну, мне только больше этих матюков твоих запиковать и потом вырезать. Это и так невдячная справа. Ну, ти доказав, ти доказал, ти доказав, доказав, чувак, доказал, що в, в нього є коріння, бо про 12 число знають, знають можуть знати хай навіть обрусів ще, але українці, бо росіяни вони взагалі нічого не знають. От, ну Це, це довели людину до слів.